Меж тем рассвет уж приближался, как вдруг ударил сильный гром. Подземный страшный гул расстался, и задрожало все кругом. Толчок, земля поколебалась, се ангел Божий снизошел, гробница, вздрогнув, зашаталась, со входа камень отошел. Бежала смерть, ее не стало, так воскресение настало, и Божий Сын воскрес, ожил, момент сей чуда наступил. Он вечный и неповторимый, незабываемый, святой, то воскресенье Божье Сына, то значит, что Христос живой. Настало торжество небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Не плачьте сердцем и душою, не удержала его смерть. Воскрес звучит пусть над землею, для христиан всех торжество. Пусть наша песнь не умолкает, Христос воистину воскрес, и землю новость облетает, свершилось чудо из чудес. Да, Он воскрес, и смерть бежала, навеки грешник им спасен. В нем жизни новой есть начало, хвала Иисусу и поклон. У нас, друзья, порой такие лица, как будто бы Христос и не воскрес, как будто бы Он остался в той гробнице, и не достигнуть нам теперь небес. Сестра моя, что смотришь ты уныло? Где радость твоя, брат? Скажи мне, где? Христос воскрес! Он не лежит в могиле, спасение подарив тебе и мне. Лишь от сознания, что нас ожидает, хочу я радостно Христу хвалу воспеть. Ведь Он так любит и не покидает, а продолжает. Как можно унывать нам и скорбеть? Я понимаю, всякое бывает, и не всегда легко вперед идти, но Иисус своих не оставляет, а продолжает на руках нести. Ты просто упади в Его объятия, Ему доверься и вперед иди. И пусть еще так много непонятен нам, Господь усмотрит, что там впереди. Нам нужно верить, горячо молиться, и пусть хвалу поют Ему уста, чтоб радостью светились наши лица и отражали Господа Христа. Когда Он умер, небо содрогнулось, когда Он умер, затряслась земля, когда Он умер, солнце отвернулось, и застонали рощи и поля, когда Он умер, замолчали птицы, притихли звери в логове своем. Когда Он умер, почернели лица у тех, кто молча возвращался в дом. Казалось, что исчезли все надежды, все видели истерзанную плоть. Но третий день в сияющих одеждах воскрес из мертвых наш святой Господь. Ни смерть, ни тление победить не могут того, кому вся жизнь подчинена. Оковы рабства разорвал Сын Божий, и под ноги повержен сатана. Христос воскрес, живым восстал из гроба, и воскресеньем нам победу дал. Спаситель вырвал смерти жало, чтобы, смотря на крест, никто не умирал. Когда воскрес Он, солнце засияло, запели птицы, улыбнулся лес.
Когда воскрес Он, небо стало ярче, и восклицали горы, Он воскрес. Когда воскрес Он, затряслись темницы, и согнулся в прахе скрежеща гнестьмы, у христиан же просветлели лица, когда воскрес Он, с Ним воскресли мы. Когда воскрес Он, нам открылось небо, и зрение обрел слепец, и алчущим теперь довольно хлеба, и смерть для смертных вовсе не конец. Аминь.